Дорогие братья и сестры, салам алейкум рахматуллах. Мы сейчас находимся с нашими братьями в Курчалое, Курчалойского района Чеченской Республики. Как мы здесь оказались, это вообще какие-то чудеса Всевышнего. Потому что мы должны были сегодня проводить форум в Хасавюрте. В Хасавюрте сгорает трансформатор. Просто что-то, коллапс какой-то. Нам пришлось срочно искать новый зал. Искать мы его начали в Гудермесе, это ближайший город, где могли быть свободные залы. Ни одного зала мы не нашли в Гудермесе. И ближайший зал находится для проведения форума в Курчалое. И вот с нами наши братья Аюб, Булат, Билал, АББ получается. Машаллах. Первые буквы алфавита любого и чеченского тоже. Теперь мы анализируем, почему Всевышний нас привел в Курчалой. И вот братья что говорят? Они говорят, что ты сказал, брат, насчет занятости зала? До мая было все забито. Единственный день был свободный. Субханаллах. Оказывается, даже в Курчалое не было ни одного свободного зала до мая. То есть у нас не было никаких шансов даже в Курчалое попасть, найти свободный зал. Только один сегодняшний день оказался свободным. Всевышний зачем-то сохранил этот день свободным для нас. Теперь вдруг оказывается, что в Курчалое живет министр финансов Чечни. Я субханаллах. И министр финансов Чечни приходит на наше мероприятие и говорит: давайте взаимодействовать, сотрудничать в деле просвещения молодежи, просвещения мусульманской общины России в плане реализации вот тех вот принципов партнерского финансирования, которые сегодня реализуются в Чечне, Дагестане, Татарстане и Башкортостане. То, о чем мы с шейхом Исмаилом Десаи, главным советником Сбербанка и муфтием в области исламских финансов, пытаемся делать уже много лет. Таким образом, Всевышний приводит нас через Хасавюрт, Гудермес в Курчалой, где мы встречаемся с министром финансов Чечни, который предлагает нам новый уровень взаимодействия в этом благородном деле. Я субханаллах, братья. Я вот целый день думал над этими фактами. Я не знаю, только, наверное, слепое сердце не увидит в этом какого-то провидения Господа. Да. И более того, такой уровень гостеприимства. Целый день с нами братья из Курчалоя возились, кормили, поили чаем, отогревали. Все, что вот любой каприз мы пожелаем, проектор найти, пожалуйста. Значит, машину подогнать, пожалуйста. Значит, с кем-то связаться, пожалуйста. Вот я хотел спросить, неужели у вас ни у кого не было своих дел заняться, неужели вы не были заняты семьями, что вот вы приняли 100 человек, гостей, которые неожиданно свалились в Курчалой? Гостеприимный народ. Всегда добро пожаловать. Я всю жизнь слышал о гостеприимстве чеченцев, но когда ты оказываешься рядом с ними, когда ты понимаешь, что рядом есть твои братья, которые всегда накроют тебя буркой, в тот день, когда тебе нужна поддержка, поддержат тебя своей рукой, плечом, это очень дорого стоит, братья. И именно вот этим Кавказ держался 1000 лет и будет еще держаться, иншаллах, несмотря ни на какие испытания. Я поэтому прошу Аллаха Всевышнего воздать нашим братьям в должной мере, воздать всем тем, кто на уровне, в том числе администрации районной, городской, республиканской, поддержал нашу инициативу, несмотря на то, что мы почти 100 человек свалились как снег на голову. Вот. И воздаст нашему братскому чеченскому народу, который перенес очень большие тяготы, но тем не менее сохранил в себе человечность, сохранил широту сердца, тепло своих сердец и готов всегда, в любой момент оказывать поддержку, как они оказывали друг другу поддержку в годы депортации и вернулись вот с этими качествами на Кавказ. Баракаллаху фикум. Всевышний да воздаст, дорогие братья. И вашим родителям отдельное баркалла за то, что воспитали вас эти лучшие качества. Дай Аллах, чтобы вы их передали своим детям и последующим поколениям. Иншаллах. Иншаллах. Салам алейкум рахматуллах. До встречи теперь уже в Дагестане. До встречи. Теперь посмотрим, на что способен наш Дагестан. Иншаллах.
мы постараемся удивить братьев чеченцев, иншаллах. Иншаллах. Не сомневаемся, брат. Иншаллах, ассаламу алейкум. Батл запущен.